28 ноября 2004 года. Шотландия. Маленький прибрежный городок Нерн. Кто-то позвонил в дверь, и жизнь Алистера Уилсона оборвалась. У незнакомца в руках был синий конверт. На нем только одно имя – Пол. Через несколько минут Алистер был мертв, а убийца исчез. Алистер Уилсон, 30 лет, банкир, муж, отец двоих маленьких сыновей. Проживал со своей женой Вероникой в красивом доме на Крессент-Роуд с видом на Северное море. О нем отзывались как о тихом, честном человеке, без врагов, без скандалов, без криминала. Он работал в Банке Шотландии, увлекался историей и, казалось бы, вел абсолютно обычную безопасную жизнь. Воскресенье, 28 ноября, около 7 вечера. Дети уже были в пижамах, Вероника укладывала их спать. Все было спокойно, и вдруг звонок в дверь. Она открывает, на пороге незнакомец, кепка, куртка, темно-синие джинсы, спокойный, почти безэмоциональный голос. «Алистер Уилсон? Подождите минуту». Алистер берет странный синий конверт. В нем написано «Пол», без фамилии. Он недоуменно смотрит на жену и уходит обратно внутрь. Через пару минут он снова выходит к двери. 3 выстрела в упор в грудь. Алистер падает, убийца исчезает в темноте. Что означал этот конверт? Кто такой Пол? Почему он был у Алистера? Внутри ничего, пустой, только имя на обложке. Полицейские подумали, возможно, убийца перепутал цель. Может, Пол – это кто-то другой? Следствие продолжалось годами. Было опрошено более 14 тысяч человек, собрано более 11 тысяч документов, изучены банковские счета, контакты, частная переписка. Ничего, ни улик, ни мотивов. А теперь внимание. Оружие. Это был редкий немецкий пистолет времен Второй мировой войны. Такое оружие не купить в магазине. Кто-то хранил его очень долго и использовал именно в ту ночь. У полиции было 3 основных версии. Первая – конфликт из-за строительства. Недалеко от их дома хотели построить открытую террасу у отеля, а Алистер был против. Это вызвало конфликты с владельцами. Вторая – банковские махинации. Возможно, он знал что-то, что не должен был знать. Третья – ошибка. Убийца мог искать Пола, а убил не того. Но если это была ошибка, почему 3 выстрела? Почему в упор? Это похоже на хладнокровное исполнение приговора. Прошли годы, дети Алистера выросли. Они хотят только одного – узнать, кто и почему убил их отца. Мне не нужна месть, я просто хочу знать, почему папа не вернулся в тот вечер. Это убийство как тень, которая до сих пор ходит по улицам маленького Нерна. Синий конверт с надписью «Пол», 3 выстрела и никакого ответа. Как ты думаешь, это была ошибка, расплата или чей-то тщательно спланированный план, в котором все пошло не так?